Хотелось бы узнать ваше мнение о прошедшей встрече с Дмитрием Булатовым. Понравилось ли вам? Может, какие-то есть? Вы знаете, я ну, тоже связан со спортом. И для меня ну то есть его его лекция была реально интересной. У нас были схожие проблемы. Вот он рассказывал, как можно их решить. Я потом остался, мы еще поговорили с ним. Он, он сказал, что если у меня будут возникать какие-то вопросы, я смогу ему позвонить. Мы соберемся. Там, он, может быть, нам поможет, он нас выслушает, самое главное. Дал определенный совет. Мне все понравилось. Скажу больше, что было бы хорошо, если бы и в будущем приходили такие люди. вот Это интересно. Человек чего-то добился. Он может поделиться какой-то информацией, какими-то рекомендациями. А сталкивались ли вы раньше с Дмитрием Балатом? Лично не знаком вот, слышал, слышал разную информацию, был определенный резонанс, связанный с личностью этого человека. вот У меня были определенные предрассудки по поводу него, вот, но сегодня они развелись. А какое Ваше мнение по поводу предложенного Дмитрием проекта касательно спорта? Как я уже говорил я, у меня были проблемы связанные со спортом там где-то нужно было получить финансирование где-то там уехать на соревнования такого не было там в связи с, там, с проблемами бюрократии и так далее и сегодня он объяснил как можно это обойти как можно это решить я считаю что это вполне возможно и то есть то что он делает это правильно и важно ну, я считаю это